Сегодня решил снять переднюю панель, чтобы отдать на перетяжку. Вот, потихонечку дербаню. Дело двигается медленно, потому что делаю в первый раз. Не то что лиф, а вообще в принципе в первый раз. Поэтому методом научного тыка стараюсь сильно ничего не ломать. Защелочки всевозможные. Ну вот дело движется, снял спидометр. Ну, с каждой новой деталью я понимаю все отчетливее, что сборка это будет совсем не то же самое, что разборка. Это будет намного более интереснее. Перетянули мне панельку. Вот так теперь это выглядит. Тут, в принципе, снаружи никаких следов вскрытия подушки нету. Ну, наверное, опытный взгляд, наверное, определит, что тут как-то не супер сделано. Так, самое интересное тут внутри. Вот. Я, короче, смотрю. Тут какая-то штука такая наподобие клея с сахаром. Ну, попробовал я. На вкус это больше похоже на соль. Походу, отечественное ноу-хау — это соль вперемешку с клеем. Вот так все это заклеивается. Я вот, честно говоря, не уверен, что все это потом сработает корректно, даже если я поставлю новый пиропатрон. Если кто-то в курсе, знает, уверен, может в комментариях написать. Раскрываются подушки после такого ремонта или не раскрываются, или они, может быть, где-нибудь там бахают в панели и остаются. Вот. Ну и саму подушечку я тут разербанил тоже. Тут ничего такого суперсложного нету. Я так понимаю, даже подушку можно при должном упаковывании запихнуть обратно, если получится, вот в этот контейнер. А это вот сам пиропатрон. То есть, я так понимаю, то, что вот требует замены, это сам пиропатрон. Потому что когда подается сигнал, там, видимо, происходит воспламенение какой-то смеси, и она надувает подушку. Тут фишечка у меня, конечно, прикипела насмерть. Пришлось обрезать. Ничего, поставлю новую. Так вот. Так что сейчас пока думаю. Хотя меня мастер как бы мне утверждал, что вроде все чики-пуки, и она раскроется, все будет нормально. Но я не уверен. Буду пока выяснять, пытаться, насколько она адекватно будет раскрываться. А то я деньги потрачу, подушку воткну, а толку будет ноль. Тогда и смысл всего этого мероприятия.